За, день, за два дня до нашего захода. Они так поздравили еще морпехов. Вот, а по нам уже прилетало по полю. Противник, к сожалению, не обладает, наверное, полной мере информацией о перемирии. Поэтому открывает огонь. Работает в основном стрелковая, РПГ, ПК в ночное время. Постоянно провоцируют обстрелами, постоянно вызывают огонь на себя, но мы получили четкую команду, это перемирие хлебное. Вот. стоит с этой стороны зреют поля. Поэтому сейчас любой выстрел может, быть, может уничтожить весь урожай. Поэтому мы придерживаемся перемирия. Вот. Но опять же получили от своего руководства вот, наказ при угрозе личному составу. Мы готовы дать едную вещь. Тем более, что эти люди появились уже с 2014 -го года. Таких у нас очень много. Вот. Очень много приходит и молодежи. Но в основном люди уже имеющие боевой опыт. Настрой боевой. Люди защищают свою родину и знают, что они делают. Там посадка доходить їхня до дороги, вона її звідси не видно просто. А це виходять на дорогу і туди в сторону третьої роти стріляють, буває сюди, пострілюються. Ну, стрілкова зброя, ну те, що на собі можуть винести. А там на позиції є. вітаємо, бо вони буває просто пострілюють, пострілюють трасерами, стріляють вдоль посадки в небо. Там одиночні, то на це не ведемося. Якщо вже вони, от, наприклад. вступают, как бы убой в перестрелку, ]行. то тогда то, то, да, а так то, просто так на мелкие никто не выдается, уже все привыкли.